Доброго времени суток, дорогие друзья! Рада, что вы зашли ко мне на огонек. Сегодня мы будем смотреть, как всегда, о нем. Посмотрим, что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, что его беспокоит и что его успокоит. А для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, мы будем делать вашу сигнификацию. То есть спросим у карт Таро, в каких энергиях вы сейчас находитесь. А пока я подготавливаю карту, я благодарю вас. Благодарю за лайки, за комментарии, за донаты. Благодарю за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми в других социальных сетях. Подписывайтесь на канал, и вы будете всегда знать, что с ним. Итак, вас карты видят как человека очень делового и активного, но как батарейка. Вы сексуальны, вы общительны, вы обладаете прекрасными перспективами на работе и в личной жизни. Также выпадает карта Верховной Жрицы, которая говорит нам о том, что какие-то знания от бабушки, видите, бабушка, от бабушки передались внучке. И, возможно, от более давней бабушки, прабабушки. И эта внучка, скорее всего, вы, тот человек, который смотрит. Знания эти есть. И скоро вы их будете получать. Потому что вы видите, уже вот дымок такой идет. Дымок — это вот способ передачи и получения знаний. Вот она карта, которая подтверждает, что вам придут знания в ближайшее время. Вы будете чему-то обучаться, возможно, даже будете получать небольшие сначала деньги. А затем карты говорят, что вы находитесь в энергиях императрицы. То есть человек очень самодостаточный, человек, женщина, красавица, роскошная, для некоторых беременная, может быть, которая развивает себя во всех направлениях, контролирует все и всех вокруг, потому что она хозяйка, она управительница, она все может себе позволить. Ну, многое, скажем так. Вот возле вас находятся, скорее всего, дети, или это чье-то сексуальное желание. То есть человек моложе вас, который вами восхищается. Также карта говорит, что, возможно, в прошлом кто-то брал ваши, то есть кто-то вас обокрал, возможно, несколько раз, ну, как минимум 2 раза. Также, возможно, по этой карте насилие или плохие мысли. Вы человек, который чем-то занимался, зарабатывал деньги и не получал их. Ну вот вы работали на результат, но результат пока еще не готов. Также, возможно, у вас есть женщина постарше рядом, которая пытается вами руководить. Ну, она так думает, что она вами руководит. Но это, скорее всего, не так. Использовать, да, эта женщина, возможно, хочет вас использовать. Но вы это все видите, и вы в ней уже разочаровались. Ну, разбили горшки, короче говоря. Есть ситуация, которая доставляет вам большие хлопоты и трудности. То есть вы все делаете в одиночку, и это вам очень тяжело. Но эта ситуация уже завершается. Также она говорит о том, что вам пора позвать на помощь, распределить правильно обязанности. Вас характеризует как человека, который для окружающих является учителем. Учитель или верховный жрец. Вы любите порядок. Порядок в семье, порядок на работе. Вы соблюдаете правила, и вы кого-то обучаете. То есть у вас есть группа людей, которых вы обучаете. Также по этой карте, возможно, был праздник какой-то религиозный, и в ближайшее время в вашей жизни как-то он на вас отразился. Или вы посещали места
культовые сооружения, скажем так, места проведения религиозных обрядов. Также карта говорит, что вы переехали для того, чтобы избавиться от каких-то плохих мыслей. Вы сейчас уже имеете удочку в руках, то есть какое-то дело в вашей жизни развивается, и вы все-таки зарабатываете деньги. Также вам в жизни приходится сражаться с кем-то. Ну, возможно, вы не настолько азартный человек, но находятся люди, которые хотят с вами посоревноваться и втягивают вас в эту игру. Также, возможно, у вас есть знакомая или разлучница, по-другому называют ее. Вот, женщина активная, уважающая себя, ценящая, обладающая ясновидением. Вот, у нее богатый жизненный опыт, она выбирает партнеров под себя. Она добрый, порядочный человек, может и помочь, если захочет. Она относится к вам по справедливости, вы относитесь к ней также. Ну, возможно, что и в отношениях она причастна к кризису в ваших личных отношениях. Но она считает, что по справедливости она поступила. Вот. Также в вашей жизни, в кризисе, в вашей личной жизни виновата еще какая-то родственница. Может быть, это одно лицо, и подруга, и родственница знакомая. Но, скорее всего, несколько. Вот. Отношения ваши, скорее всего, завершились. И у вас сейчас переходный такой период на новый уровень развития. То есть перед вами открыт весь мир, вы можете выбрать любое направление. Вы сейчас получаете результаты своего труда. Также карта говорит, что, скорее всего, в вашей жизни присутствовала какая-то стресс, тяжелая ситуация, скорбь, печаль. Вот, но это все уже завершается. Вас ожидает какой-то праздник. Вот, денежная составляющая сейчас, ну, как и личная жизнь, как и работа. Ну, вы видите, что ничего этого в вашей жизни нет. Нельзя сказать, что что-то положительное. Хотя вы очень много работали, уморились, как бы, ну вот, ситуация начинает проясняться. Если вы прибаливали, то вы исцеляетесь. В вашей жизни может появиться ясный солнечный человек, который решит все ваши проблемы. Также у вас может появиться ясновидение. Для некоторых это рождение ребенка, для некоторых двоих даже. Ну вот так. Мы дошли до той карты, которая символизирует для некоторых брак, для некоторых ясновидение, изобилие, достаток, потому что солнце, оно изобильно. Но солнце может как согреть, так и обжечь. Помните об этом. То есть, если у вас появился какой-то мужчина, он может быть с характером. Характер такой, как у огненного знака, как у льва. Он вроде бы и может быть и кошечкой, а может быть и грозным человеком. Итак, вспомните о своей второй половине, о том человеке, о котором вы хотите узнать. Как же он сейчас живет? Что же там, какие новости, какие перемены, чем он занимается? Спит ли он по ночам? И что у него вообще там такого? Смотрим. Стучит. Что ему стучит? Гремит. Ему. Что ему дверь открывает? Или кто? Возможности или люди? На порог ступает. Кто или что его побеспокоит? И кто или что его успокоит? Так, рассказывай, дорогой человек, как у тебя дела? Что тебе стучит?
Видите, у него такая же ситуация. То есть он долго работал над каким-то проектом. Он вкладывал деньги, он посадил пашню, так сказать, и теперь ожидает урожая. Он ожидает, но может и не дождаться. Вот. Денежка хороша та, которая уже в руке, а не та, которая еще в проекте. Также ему стучит, посмотрите, любовь, настоящая любовь. Возможность обрести настоящую любовь, чувства, получить свидание, возможность обрести собственный дом, так как эта карта червовый туз. Она обозначает дом, родная сторона. Так, также к нему стучит какой-то король жезлов. Но человек очень активный, энергичный. Вот он к нему и хочет в гости. Какой-то его друг с любовью, так сказать. Ну, понимаете правильно. У друзей также есть хорошие отношения друг к другу. Так, что же этому молодцу гремит? Ну, вот к нему два друга. Но я так понимаю, что они его или обворовывают, или они совместно занимаются вот такими делишками. Вот, возможно. Так что гремит ему вот такое не очень хорошее занятие. Там, где собирается много мужчин, может быть и такое. Дверь открывает. А дверь ему открывает, вот, посмотрите, человек-родственник, который любит получать удовольствие от жизни, возможно, увлекается спиртными напитками. И какая-то часть наследства, возможно, денежный какой-то платеж. То есть он получает часть наследства. И он будет жадничать, не будет давать вот этому своему родственнику на выпивку, потому что этот готов выпивать, а за душой у этого родственника ничего нет. Ну, братик, может, какой-то. Родной, двоюродный, троюродный. Что же этому человеку на порог ступает? Ну, вот он, видите, даже если у него и много денег, не всегда деньги приносят удачу, не всегда они приносят нам радость и счастье. Иногда и разочарование, потому что денег куры не клюют, а хочется чего-то другого. Вот у человека мы и видим. Дверь ему открывает какой-то начальник, человек постарше, император. Этот человек разочарует нашего героя. То есть наш герой от этого человека такого не ожидал. То есть, возможно, будет очень неприятная ситуация, или она уже была в прошлом, из-за которой у этого мужчины болела голова. Возможно, он плохо спал по ночам. Человек пережил ситуацию стресса. Но и выходить из ситуации стресса он как бы не собирается. То есть он разочарован в жизни, но он весь внутри себя. Он прислушивается к себе. И кто бы там за дверью не стоял, кто бы его не приглашал, ему как бы все равно. Что его побеспокоит, посмотрим. Побеспокоит его какое-то известие о тайной женщине. То есть у него в жизни есть женщина тайная. Он об этой женщине мечтает. Он ее выбирает из множества других, которые все находятся у него в голове. То есть он остановил свой выбор на этой тайной женщине и ожидает от нее известий. И вот это его и беспокоит, что человек хочет быстрее получить известие от этой тайной женщины или об этой тайной женщине. Что же успокоит этого человека? Видите, человеку придется
принять важное решение в жизни. Принять важное решение и, возможно, от чего-то отказаться. Возможно, также по этой карте хирургическая операция, ну, возможно, даже для некоторых на сердце, потому что связано с кровеносной системой. Вот. И когда вот он с кем-то встретится, вот будет у него свидание обязательно с каким-то молодым человеком. Возможно, это ребенок. То есть он может встретиться со своим сыном, который расположен к нему очень хорошо. Вот. И их отношения могут перейти на новый уровень. Ну, давайте еще раз посмотрим, что ему от туза мечей. Ну вот, ему нужно очистить свои мысли о семье и доме. Вот. От этого ребенка, ну, ребенок, возможно, хочет уложить его в больницу. Вот. А возможно, хочет его спрятать где-то в закрытом помещении. И чтобы он там подольше был. Так. Угу. И это будет для нашего человека испытание, но он выберет движение и поездку. То есть он не захочет нигде лежать, а выберет поездку и совершенно правильно поступит, потому что ему вот выпадает возможность. Возможность заработать, возможность получить большие деньги, возможность получить ценные бумаги, возможность новости хорошие услышать, возможность выздороветь и в связи с поездкой. И возможность даже устроить свою личную жизнь, если у этого человека есть такая необходимость. Вот такой получился расклад. Если вам понравился расклад, ставьте лайк, нажимайте на колокольчик, подписывайтесь на канал. Присылайте донаты, делитесь моими видео со своими знакомыми. Благодарю вас за то, что вы смотрите, оцениваете, примеряете на себя. Желаю вам добра. До новых встреч!